Вот такое мощное дерево катальпа. Растет очень давно, мощный ствол, мощная крона. Ну, это, кстати, очень южное дерево. И я помню его очень давно. Вот сколько мне лет, столько оно здесь стоит. И еще, наверное, раньше моего рождения здесь начала расти. Очень большая мощь, очень большая энергия. Друзья, заряжайтесь энергией, восстанавливайте свои силы. Всем удачи!